При внутренней отделке многие сталкиваются с медленным монтажом, слабой теплоизоляцией и неэстетичным внешним видом. Интегрированные фенольные панели решают эти проблемы. Теплоизоляционный и декоративный слой объединены, а поверхность можно сделать с разными узорами. Прямой монтаж на стену просто быстро экономит время и силы. Одну стену можно сделать за день. Фенольный сердечник обеспечивает отличную теплоизоляцию. Тепло зимой, прохладно летом, поверхность ровная и сразу декоративная. Быстрый монтаж, хорошая теплоизоляция и эстетичный внешний вид. Одна панель решает все задачи внутренней отделки.